Североостинская таможня сегодня дала нашей телекомпании официальный комментарий по ситуации с автомашинами с юго-остинскими номерами. Напомним, 12 сентября на пункте пропуска Нижний Зарамак собрались десятки автовладельцев. По их словам, российская таможенная служба ужесточила правила ввоза автомобилей из соседнего государства. Машины не пропускают на территорию России и не выпускают за государственную границу. Нам сообщили, что информация о массовом отказе в оформлении временного ввоза не соответствует действительности. При совершении таможенных операций по временному ввозу иностранных транспортных средств на таможенную территорию Российской Федерации должностным лицом таможенного органа устанавливается срок временного ввоза. Транспортные средства, которые не вывезены в установленный срок, они и значатся на сегодняшний день у нас невывезенными, находятся в розыске, по ним проводятся определенные мероприятия, в том числе по направлению уведомлений о образовании у них задолженности по уплате таможенных пошлин, налогов, в дальнейшем по ограничению выезда на территорию или с территории Российской Федерации. И таких транспортных средств на таможенном посту МАП Нижний Зарамак на сегодняшний день более 3000. Основная проблема, отмечают в таможне, неуплата таможенных платежей. На сегодняшний день долг по уплате за нарушение временного ввоза более миллиарда рублей, и эта цифра растет. Вопреки слухам, распространяемым в различных социальных сетях, мессенджерах, хотел бы сказать, что работа по оформлению временного ввоза иностранных транспортных средств ни на один час, ни на одно мгновение не прекращалась. Имеется только невыполнение правомерного требования таможенного органа о предоставлении обеспечения уплаты таможенных платежей. На сегодняшний день количество принятых решений по отказу в временном ввозе иностранных транспортных средств составляет всего-навсего 5-6% от общего числа оформленных временных ввозов.